Входную дверь обязательно надо ставить в самом конце, когда уже практически малярные работы сделаны. Переходим, к примеру, оставляем коридорчик наш под самый конец. Вставляем дверь, штукатурим откосы и делается отделка в коридоре, в холле. Подоконники тоже рекомендую ставить, когда начинается малярная работа. Иначе штукатурка, какие-то перегородки, электрика, кто-то там ногой встанет. Ну, короче, тема такая. Так что тоже ставим в самом конце.